Ну вот странность, не находящая в разумительного объяснения. Я, по крайней мере, его не вижу. На росписях Архангельского собора Московского Кремля, заложенного Иваном Калитой и перестроенного его проправнуком Иваном Третьим, в Некрополе, служащим усыпальницей московским Рюриковичем, а там лежат и сам Калита, и Дмитрий Донской, и Василий Темный, и Иван Грозный, кроме портретов этих правителей, вот они. Присутствуют фрески, изображающие царевича Петра Ордынского собственной персоной, причем во множественном числе. Вот этот персонаж в компании двух Андреев, Радонежского и Углицкого. Сцена называется «Сном Петра». А вот снова он и опять. И это при том, что сам Петр в усыпальнице не лежит. Что он там позабыл, непонятно.